Всем привет! В этом видео вы узнаете, как приготовить инжирный сироп от кашля своими руками. Для приготовления средства понадобится 4 сушеных инжира и 300 мл молока. Доведите молоко до кипения. В кипящее молоко закиньте инжир. Снова доведите до кипения, убавьте огонь до минимума, накройте крышкой и томите еще полчаса. Снимите средство с огня, оставьте настаиваться в течение часа, после чего процедите. Принимайте микстуру 3 раза в день по 100 мл в теплом виде. Цельные кусочки инжира тоже следует употребить. Курс лечения от 1 до 5 дней в зависимости от запущенности недуга. Данный состав обладает прекрасным отхаркивающим и противовоспалительным действием. Несмотря на всю свою эффективность, от инжирного сиропа стоит отказаться людям, страдающим сахарным диабетом, дисбактериозом, а также людям с индивидуальной непереносимостью компонентов. В период беременности и лактации строго по консультации врача.